Всем добрый день, с вами Техноджигит. Сегодня у нас на обзоре эксклюзив. Не буду говорить название, но мы в ходе распаковки увидим. Давайте посмотрим, что у нас здесь. Ух ты! Прям мощно там запаковали. Так, что тут у нас? Ух ты! Это у нас тяжелая увесистая штука. Это Keychron Z6 Ultra. Эксклюзив, как я и говорил. Так. Сейчас мы откроем. Так, коробка впечатляет. Очень мощная упаковали. Так, приятно. Мелочь, но приятно. Стикеры, наклейки. Что тут у нас еще есть? Так, давайте-ка сначала посмотрим, что это. Мануал пользовательский. Хорошо. И посмотрим, вот тяжелая вещь. Так. Ух ты! Вот это да! Смотрите, в каком виде. Какой цвет. Какой дизайн. Тяжелая вещь. 2 килограмма. Давайте посмотрим, что тут еще есть. Так. Плетеный USB кабель. Качественно сделано, видно. Так, это инструменты для снятия кикапов. Так, это механическая клава, должен резюмировать. Full size, 100% размер. Так, что у нас еще все? Это запасные кикапсы. Видно свечи типа Red. Вот есть запасные кикапы под Windows. Да, под Windows, да. Так. А это донгл в комплекте, что тоже приятно. Так, здесь должен быть переключатель на macOS. Так. В принципе, видно, сборка качественная. Вот. Алюминиевый корпус. Давайте посмотрим по ощущениям, как это будет печататься. Это у нас ASMR немножко был. Так, теперь дальше посмотрим, что тут у нас еще есть. Palm Rest. Подставка для механической клавиатуры. Так как клавиатура у нас приподнятая, то для наших ладоней очень необходимая вещь. Не, это супер. Прекрасно просто. Так, спасибо, ребята, за сегодня. Это все. Это была только первая часть ролика. Дальше будет вторая часть ролика. Ожидайте.